Боремся с храпом. Укрепляем мышцы корня языка и глотки. Надавливаем кулачком на подбородок и делаем движение нижней челюстью вперед и назад. Выдвигайте язык как можно дальше, вперед и назад, чувствуя, как напрягаются подъязычные мышцы. Приоткрыв рот, выполняйте круговые движения нижней челюстью, то в одну, то в другую стороны. Произносим звук У, И, сильно напрягая мышцы шеи. Любите окружающее вас пространство и живите без храпа.